Сьогодні Україна переживає страшний період. Наша держава це стрічка непинних визвольних змагань. І, зараз, і саме зараз вона стоїть на зламі віків. В той час, коли може стати дійсно самостійною і незалежною. Ми група документалістів з Києва. Минає третій тиждень нашого перебування на сході України у зоні проведення АТО. Но ну, начиналось все с малого. Начиналось все с того, что парни приходили в кроссовках, то есть ну, вообще и дать им было нечего. Приходилось отбирать оружие на блокпостах у ДНРовцев, то есть и так началась борьба. Укрепились в Мариуполе, э, начали получать статус полка. На сегодняшний день полк АЗО имеет э, самую мощную, э, самый мощный артиллерийский расчет э, в Збройных силах Украины, то есть... Э, э, Наличие у батальона у полка ⁇ это 120-миллиметровые минометы чешского производства. То есть, ну, в сравнении с теми, которые используют и наши военные, и сепаратисты, это на 100 килограмм, скажем так, вес меньше. Расчет составляет не 6 бойцов, а 3 бойца, и стреляют он на километр дальше. При полку Азов находится танковый батальон, то есть это 30 танков. На протяжении часа, час двадцать длилось мероприятие, была невероятная тишина. Это тоже о чем-то говорит. Значит, ребята заинтересованы, и значит, ребятам это близко по душе, и они как бы проникают в эту ситуацию. Многие учебные заведения, я бы я бы сказала все наши учебные заведения, 20, 23 учебных заведения, настолько добросовестно, настолько ответственно к этому относятся, что если бы действительно было бы все равно, то я думаю, что мы бы не получали такие результаты, и с душой мы это все собираем и передаем, и письма пишем, и рисунки рисуем, и в общем, и опять-таки вот, в волонтерском движении. Первої вот, за ініціатива діла образування, були собрані день і потім покупалися лікарства, передавали в госпиталь. Діти повинні знати правду, а не кисельовські телеканали і тому подібне. На території АТО були підступно вбити дуже багато вбито мирних мешканців. Їхня провина тільки в тому була, що вони там жили. І дуже велика роль зіграє для суспільства, якщо ми навчимо перші хвилини обстрілу будь-якого цивільного яку цивільну особу, навчити стріляти можна й мав і ведмедя. А от вижити, знати де впасти, як впасти, щоб самому не забитися, щоб цілим залишитися. И чтобы первые эти пострелы просто не скосили человека. Это нужно проводить. И нужно давно было проводить.